И всем привет, ребята! Вы, как обычно, на канале Гравсон. И сегодня играю в Метель. Будем проходить главу 1. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне Сейчас мы родители. пропустим Решайте эту, свои проблемы сами, но меня не трогайте. как ее называют, Я уже взрослый. штуку. Сейчас будет реклама. Такс. Ой-ой-ой, что Не это у делайте. меня? Рано утром я собрала вещи. Давайте продолжим. Только что была реклама, поэтому... Да. И заходим к отелю. Тише, не Так. бойся. Я пришел помочь тебе. Где? Черт. Возьмем, может, попробуем. Так. Я хотел трубу достать, но не получилось. Что за шум здесь был? Простите, я случайно обогатилась на горячую. Покатилась до горячей трубы. Куда-нибудь оттуда. Холодильником включаем. Погоди-ка. Вот что найду за обогревателем или кладовой. Видимо, показалось. Let's get on. Так, за обогревателем. Давайте откроем вот эту дверь и перейдем по отсюда. Все-таки нафига я открыл. Респираторы получены Вантус. Нет, это дельтовый Вантус. Туалет. Сразу берем проверку. Чистим парашу. Пусто. Щеколду можно не закрывать. Так, вновь в кладовую. Открываем. Дом кабриолет у него. Сиди, молчи. Ждем, когда Фрэнк придет и труба лопнула. Пойдем. Все, ключ мы забрали. Сейчас мы пойдем к маньяку в комнату. Так, капканов тут есть. Сразу же забираем ключ. Вводим код. 459. Берем рычаг. Ну и чайник. Только она мне нужна, но я ее возьму. Идемте в комнату за водичкой. Так, с капканов не обнаружила. Чтобы как-то трубу достать. Как это делают. Закройся. Чек на первый раз закройся. Давайте тряпку. Да. Открываем. Извиняюсь за постороннее звуки у меня на улице. Ждем, когда чайник заорет. Все, валим.
11 секунд. И что так мало? Что он так быстро приходит? Вроде все закрыл. Свет выключил. Так тоже должен быть. Ждем. Я все там закрыл, надеюсь. Куда ты? Да, включил цвет ванны. Ладно, шучу. Я сюда просто в тряпку вставил все. Еще вот такой кричал. Идем плавить. Берись. Не берется. Когда лучше было и без света, конечно. Чайник мы забираем. Мы уже близки к прохождению, прямо очень близки даже. Так, с паутина. Чуть замедлим. Я эту главу уже несколько раз проходил и вот выложил. Ой, решил выложить ее сюда на мой канал. Конечно, да, я чаще снимаю шорты. И я их больше люблю. А сейчас это длинное видео я снимаю. Поэтому мне тяжело, и не судите строго это все. Ну где-то. Петюшара. Куда ты? Ой, к себе. Так, погоди. Идеально, правильно. Ну, а что, близки уже к побегу? Прям пипец. Вроде все на месте. К 10 минутам мы должны так-то уже сбежать, по идее. Ну, ближе к 10. Мешку не могу взять. Чё? Шкаф. У меня не берется почему-то это все. Хотя жму по 100 раз. Открываем это все. Съедаем, во-первых, колечки. Вот 4 вольта. Раз, два, три, 4. А нафига я рычаг такой взял? Лежу. Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Такс. Сидели его радженые колечки и завели будильник. Время кончить затем. Черт, ничего он не замечает уже. Кот водит. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Так надо что делать? Не виноват. Я знаю. Ах ты молодец! На выход. Газ еще раз включить тут нельзя. Открываем, бежим. Здесь с ручками. Открывайся! Все. 8:43. Ребята, на этом видео у нас заканчивается. Спасибо, что были на моем канале. Вы были на канале Граусон. Всем пока.